Здравствуйте, друзья! Колокола. Сейчас я вам представлю народного артиста Армении по художественному свисту Артура. Давай, пой. Не буду. Пой, говорю. Свисти давай. Чего? Кто тут у нас обещал Не свистеть? свисти, как говорится. Давай. Как просвисти. Так прозвенит последний звон. Свисти. Еще! Еще! Нет, Давай! не, пошли. Да ладно, что ты как это? Давай! Давай! Еще немножко! Давай еще пару свистулек. Не, пойдем. Все, да, по так, дороге. по-серьезному, да, не буду. По-серьезному, да, по-серьезному. Не буду свистеть вам в камеру. Не буду я, да. Не Я буду только в за камеру буду свистеть. свистеть. Да. Ну-ка, сейчас можно свистнуть. Да, Пошли. он сделал это. Да, всё, я сделал, все. С вами был народный артист Армении по художественному свисту Артем. Это был блог фишки на iPad. Заходите, ставьте лайки.